Жители нового района стали собираться рядом с пятой школой задолго до начала встречи с лидером оппозиции Адгуром Ардзинбе. Пришли и представители действующей власти, чиновники и депутаты. Интересна эта встреча была тем, что обсуждались не только те вопросы, которые сегодня разбирают на всех площадках, такие как закон об апартаментах и энергетика, но и проблемы нового района в частности. В 21 веке в таких условиях жить нельзя, уверен Ардзинбе. Я вот недавно был на Донбассе, где идет война. И вот вечером мы прогуливались с нашим легендарным руководителем пятнашки Сахраевицба по городу, по Донецку. Слышны были взрывы. С передовой доходили до нас эти звуки, а перед нами ложили асфальт. И поэтому никакого, конечно, оправдания нет никому, нам всем, что вот 30 лет прошло, в этом году 30-летие Победы, что люди в 21 веке живут так. Новый район – большая территория. Чтобы поддерживать работу всей инфраструктуры, необходимо несколько источников финансирования – госбюджет, местный бюджет и силы самих жителей. Адгур Ардзинбе предложил схему, по которой может финансироваться и развиваться новый район. Навскидку более 800 тысяч квадратных метров придомовых территорий нужно приводить в порядок. Комплексно нужно подходить. До 10 километров асфальтных бетонных покрытий надо поменять. Это более 100 многоквартирных домов нуждаются в капитальном ремонте. Это я говорю про затопленные подвалы, про недействующие лифты, лифтовые хозяйства, кровли, фасады зданий. Про придомовую территорию я уже говорил. Это большие, серьезные вопросы, которые так наскоками решить невозможно. Что нужно сделать для этого? Нужно разработать комплексный план, рассчитанный на минимум на 5 лет по развитию нового района. Здесь, на новом районе, необходимо обязательно построить центр внешкольного образования и спорта. Вот дети после школы куда могут пойти? Мы удивляемся, что наших детей засасывает криминальная идеология. А куда им идти после школы, если не на улицу? Есть такая талантливая группа архитекторов, дизайнеров, называется Харахакалык, по-моему. Надо их привлечь. Сесть все вместе, вот как мы сейчас сидим по-семейному, и сказать, нарисовать, предложить план как минимум на 5 лет. И вот здесь по-семейному мы с вами должны решить, что мы будем делать в этом году, в следующем году и через 2 года. Так сегодня решаются проблемы. Источник финансирования, 3 их должно быть, как минимум. Это средства республиканского бюджета, выделены под эту программу, средства местного бюджета, городские деньги, и плюс взносы жильцов. Я абсолютно уверен, если подойти прозрачно, подойти понятно, чтобы людям было, что мы делаем, с удовольствием все заплатят все коммунальные платежи в полном объеме. Я уверен, здесь еще найдутся те, кто еще сверху заплатит. Как рассказал начальник управы нового района Эдуард Хашба, сегодня средства поступают из 2 источников. Это коммунальные платежи и дотации из городского бюджета. По словам Эдуарда Хашба, сегодня в районе делается все, на что хватает средств. Коммунальные платежи, то есть квартплата, которую платят граждане, она остается на нашем спецсчете, который мы можем использовать на свое усмотрение, решая насущные нужды живущих в новом районе. При этом дотация госбюджета остается. То есть это большое подспорье. Это двойной бюджет, если можно так сказать. Можно увидеть, что за последний год-полтора, может быть, не такими ускоренными темпами, как нам всем хотелось бы, но изменения в новом районе происходят, тем не менее. За последние 1,5 года администрация города уделяет немало внимания именно нуждам насущным нового района, включая в себя вот эту реформу. И плюс всегда наши просьбы, наши пожелания, что касаются нового района, практически никогда не остаются без ответа или какого-то решения. Я смело вот здесь, глядя в глаза всем жителям нового района, могу сказать, что ни один человек, обратившийся в нашу управу, без внимания не остался, насколько была его решена проблема на все 100% или на 50%. Но если не хватает наших сил, мы обращаемся
в администрацию города, которая всегда нам оказывает помощь. Эдуард Хашбу поделился планами на предстоящий год. По его словам, к юбилею Победы отремонтируют улицу 30 сентября и продолжат парк. Будут изменения и на самом пятачке. Будет заасфальтирована с бордюрным ремонтом полностью улица 30 сентября. Будет продолжена работа по улучшению парка, по развитию той территории, его продолжения, так скажем. Да? Городские депутаты приняли проект, пятачок так называемый у нас в новом районе. Он тоже будет изменен. Затронули и вопрос свалки на территории таксопарка. Это место должно было стать перевалочным пунктом, но превратилось в полномасштабный мусорный полигон. А все потому, что строительство нового полигона в Гульдрыбше сильно затянулось. Там накопилось за это время более 40 тысяч кубических метров мусора. Это экологическая катастрофа. Там в жаркую погоду вот эти все испарения ветром идут вот прямо сюда к нам, где люди живут. А в дождливую погоду вся отравляющая масса впитывается в почву. В 2019 году, формируя инвестиционную программу на ближайшие 3 года, лично я, покорный ваш слуга, мои коллеги, мы заложили строительство полигона мусорного в Гульдрыбском районе. Для чего было это сделано? Для того, чтобы очень в короткие сроки, и, кстати, по нашему плану этот полигон должен быть завершен уже в 2021 году. По словам чиновников, сегодня мусор в новый район уже больше не свозится. А с апреля, когда запустят Гульдрыбскую свалку, полностью очистят территорию от того, что скопилось в таксопарке за 5 лет. Поговорили на встрече и об энергетике. По словам Адгура Арденба, то, что сегодня происходит со светом, результат череды неверных решений правительства. Ведь проблема была всегда, я не спорю. И отключения были веерные, и при нас они были, но ситуация усугубилась кратно. И она усугубилась не потому, что мы стали больше потреблять по инерции, вот как оно шло, там 4% плюс. За 1 год, вдумайтесь, из-за неправильного решения правительства потребление в Абхазии увеличилось на 50%, почти на 1 миллиард киловатт-часов. Естественно, и без того наша вот эта система, передающие сети, трансформаторные станции, низкая сторона, получив такую огромную нагрузку, она стала выходить из строя. Плюс к этому у нас вырабатывается Ингургэс. Это единственный источник сегодня, который питает нашу энергосистему. Но там тоже есть определенный лимит. До 2 миллиардов киловатт-часов. И вот это плюс 1 миллиард мы каждый год вынуждены. Вот президент вчера или позавчера на совещании об этом сказал. Он говорит, мы постоянно в роли просящих. Да, но зачем вы принимаете решения, которые еще больше усиливают нашу зависимость? А Адгур Лагвилава уверен, что в истории с энергетикой есть корыстный умысел. И повышение тарифов напрямую связано с намерением отдать энергетическую отрасль в частные руки. Электричество, на которое нам подняли цену, абхазскому государству обходится, угадайте, сколько оно нам обходится? 0 рублей. 0. Мы электричество получаем бесплатно от Ингургэс. Ингургэс обслуживает грузинская фирма. Люди, которые работают на Ингургэс, получают зарплату от этой фирмы. И все работы, строительные, там, ремонтные работы проводятся не за счет абхазского государства. Единственные затраты, которые имеет абхазское государство по этой электроэнергии, Черноморэнерго имеет, это обслуживание сетей, высокая и низкая сторона. Ну и плюс там всякие разные ремонтные работы. Почему сейчас встал вопрос о том, чтобы нашу энергетику передать там частным лицам? Вопрос этот стал, потому что умные люди, бизнесмены, понимают, что получать бесплатную электроэнергию, ее продавать. Я думаю, это самая интересная энергетическая компания сегодня на планете. Это Черноморэнерго, которая бесплатно получает электричество. По мнению Лагвилава, так происходит потому, что в центре государственной политики сегодня интересы не гражданина, а инвестора. Население и его нужды перестали быть центром, вокруг которого строится вся государственная деятельность. И Абхазия пошла по пути стремительной олигархизации. Люди, которые сегодня принимают решения, от чьих решений наша сегодня жизнь зависит, вот к ним я хочу обратиться и сказать, что
они обязаны, по Конституции обязаны, в каждом своем решении руководствоваться интересами граждан Абхазии, не интересами инвесторов, потому что я чаще слышу от наших чиновников слово «инвестор», чем слово «гражданин Абхазии». Это тоже о многом говорит. Если вы вот в этой мере, да, которую они предлагают, в законе о апартаментах, не видите своих интересов, вот я их там не вижу, значит их там нет. Это не для нас делается. Это делается даже вопреки нашим интересам. Колоссальные риски от принятия подобного закона, которые отразятся на нас с вами. Если кто-то думает, что это принимают и принимают, нас это не касается, эти люди ошибаются. С этим напрямую связан закон об апартаментах, который усиленно продвигает исполнительная власть. По мнению лидера оппозиции, это способ легализации продажи жилья иностранным гражданам. За ним, возможно, стоят благие намерения – упорядочить рынок недвижимости и вывести его из тени. Но по аналогии с легализацией майнинга, это, вероятнее всего, приведет к самым печальным последствиям для нынешнего населения республики. Апартамент-отель, он принадлежит вам. Вам принадлежит гражданам Абхазии. И вы сдаете его за деньги. Но апартамент, который купил гражданин Ардзинба, Петров, неважно, это уже его собственность. Так в чем разница между продажей жилья и продажей апартаментов? Просто другим словом назвали. Я вот поэтому говорю, а почему я против сегодня? Я не говорю, что всегда против. Сегодня мы не готовы. Вот здесь сидящие наши граждане, живущие на новом районе и в других районах Абхазии, разве у нас с вами нет жилищных проблем? А что делать семьям, у которых 2 детей, 3 детей, 4 детей? Куда девать им своих детей? Вот они подрастут, женятся, где они будут жить? Когда это и так сегодня уже дорожает, а как только мы примем этот закон, это в разы будет дороже. Уверяю вас, лучшие земельные участки уйдут под строительство этих апартаментов. Лучшие сферы жизни, жизненного пространства нашего с вами уйдут под эти апартаменты. И что очень важно, в этом законе, даже они, зачем писали, я не знаю, даже написали право делать забор, огородить эти апартаменты, чтобы мы с вами своим неопрятным видом, своими какими-то не портили им, значит, настроение. Вот сегодня что происходит. Почему мы и против этого? Саид Будба, глава общественной организации ветеранов и молодежи, уверен, что момент, когда рынок недвижимости в Абхазии откроется, наступит. Но для этого должны быть созданы определенные условия. Я уверен, что придет время, когда мы будем, и апартаменты здесь рассматривать, и в принципе продажу недвижимости, и мы не можем всю жизнь быть заперти. Но на сегодняшний день, в сегодняшней реальности, когда мы, наши граждане, по 5-6 часов элементарно сидят без света, как вы видите, что мы сможем здесь содержать целый новый город? Сможем ли мы это сделать? Мы столкнемся с определенными проблемами. Вопрос обеспечения жильем местного населения затронул Алхаз Джинджолия. Власти не намерены решать жилищные проблемы жителей Абхазии оптимальным путем, считает он. По его словам, у государства была программа, при которой граждане получали квартиры не бесплатно, но таким образом, что могли постепенно расплачиваться с жильем. Но, как говорит экс-депутат, чиновники отказались от сложной схемы, упростив работу себе, но не жизнь людям. Просто росчерком пера был откинут ипотечный механизм, и просто авторитетным мнением один человек против 5-летнего труда целой группы специалистов, юристов, экономистов, социальных работников. Эти дураки поработали, программу создали такую, которой в этой стране еще не было, и запустили самое смешное. Один человек оказался сильнее, умнее, опытнее и так далее, выкинул то, что, может быть, решило проблемы, многих сотен людей. Каждый раз нам еще при прошлой президентской администрации, справедливости ради, хочу наметить, эта программа не требует, как выяснилось. Средства нашли механизм, чтобы был возвратный. Государство не вкладывает, как сейчас, эти деньги в один благотворительный конец, и все, забыли такие суммы. 60 миллионов, извините. Следующий год еще неизвестно, будет ли она продолжена. Это требует отдельного решения. Это вам говорю, потому что эти захваты, скорее всего, будут продолжаться здесь, в новом районе.
Есть у Алхаса Джинджоли свое мнение по поводу кредитов в 1,5 миллиарда рублей, которые правительство намерено взять в России на закуп и установку счетчиков. По его мнению, этого допустить нельзя. Я вообще не считаю, что со светом есть у нас проблемы технического характера, нерешаемые проблемы. Все это ерунда, если честно хотите. Я лично вам всем здесь заявляю, если наше руководство пойдет на принятие решения по получению инфраструктурного кредита в размере 1,5 миллиарда рублей, если я не ошибаюсь, 2,8% на 10 лет, я не позволю непонятно кому залезть в мой карман. Ваш карман каждый. По словам Джинджоли, бюджет Абхазии не получит финансовых средств, даже если всюду будут установлены счетчики. Люди просто перестанут платить по повышенному тарифу. И Абхазии снова нечем будет погашать кредит. Деньги снова будут отрывать от социальной сферы. И вместо, например, строительства детского сада или ремонта вокзала, средства пойдут на уплату долгов. Каждый год наш бюджет выплачивает какой кредит, все прекрасно помните. Молодец, отец, правильно говоришь. Ну ты, наверное, то есть, извините, мало кто знает условия получения этого кредита и как он был потрачен. Железнодорожный кредит от Че Гевара и новый кредит готов. Я могу доверить этим людям получение этих денег. Колоссальная сумма для нашего бюджета. Это 1/10 часть нашего бюджета вообще, чтобы вы понимали. Сегодня, как говорит Адгур Ардзинба, правительство вместо того, чтобы выявить неэффективных чиновников и наказать виновных, чтобы хоть как-то обозначить ответственность и ее степень, формирует новые структуры и раздувает штаты. Будет создано еще одно новое министерство – Министерство энергетики и транспорта. То есть тех 15 или 16, или сколько там я уже сбился со счета министерств было недостаточно, нужно создать еще одно министерство. То есть люди, которые занимались энергетикой, уничтожили энергосистему, провалили полностью работы. Вместо того, чтобы их наказать, мы говорим: нет, теперь вы поигрались, давайте мы заберем у вас эту игрушку, и ты иди сюда, хороший, вот ты управленец, теперь твоя очередь. Ну, тогда если ответственности никакой не будет, а за что тогда люди должны платить? Представители оппозиции уверены, что подобные встречи должны проводить власти, обсуждая с людьми их проблемы и совместно вырабатывая оптимальные решения, так как именно в их руках находятся все рычаги влияния и бюджет. А встреча оппозиции с населением не попытка настроить народ против президента и правительства. Это механизм привлечь внимание к самым насущным проблемам и дать голос людям. Марианна Котова, Сасрыкла Гухава, Саида Гухава, Абаза ТВ.